Фу, всем привет! Давно не снимали видео, как бы то коронавирус, то просто настроения не было. Что-то в последнее время вообще с настроением тяжко. В общем, решили, что-то надо же закинуть. Ну, вот. Полезное с приятным, полезное видео. В общем, начал у меня Мерсик тарабанить. И тарабанить он начал очень так специфично. Такой рах-рах-рах, такой вот на мелких ямках, на шифере, там вот просто колесо наезжает и уже такой тык-тык-тык-тык-тык-тык-тык, тычки появлялись. Ездил я по диагностика и на расколбас на тест, тест подвески, который вот этот машину, который качает. Ну, в общем, конкретно ничего не показало. Показало, что рейка. Да, я тоже думал рейка. У меня продольная тяга, на которую спицы вкручиваются, она действительно люфтила. И дребезжание было очень похоже на рейку, просто вот характерно, но рейка тебе и все, по-другому ничего не скажешь. В общем, поменял я, купил на разборы рейку в нормальном состоянии, все, ну тоже вибрация была, но такая несущественная. Но у меня уже вызвало подозрение то, что поменяв рейку, да, пускай мне будут люфты какие-то маленькие, но тем не менее звук абсолютно идентичный, и этого невозможно, чтобы две рейки одинаково издавали звуки. Ну, как вы понимаете, раз записываю видео, значит все же мы нашли основную причину. Сейчас я в гараже более подробно все расскажу, распишу. Звуков никаких посторонних уже нету. И просто на самом деле это как бы тут даже сложно винить меня или сервисы, что мы не досмотрели, потому что этот объект, этот узел очень как бы такой он специфичный в диагностике на Мерседесах. Ну, уже действительно те, которые там матерые волки, те знают, как это все проверяется, как это диагностируется. Ну, это уже реально, которые на опыте, скажем так. Ну, у нас, к сожалению, пока я таких ребят не нашел, поэтому доехали своим, как бы, скажем так, умом, и слава богу. Так, ну все, смотрим дальше. Так вот эта вражина, которая. Вот раз. Сейчас я сфокусирую. Трещина. Но это я не пойму, либо это трещина, либо оно так с завода сделано. Но похоже все-таки на трещину. Разрывы. Вот еще одна. Ну, с этой стороны тоже понятно, да? Причем у меня есть вот этот рычаг как бы заводской. И вот здесь вот этот цилинблок, он идет цельно литой, он полый. То есть как бы он нету, вернее он... Ну, чисто резина, скажем так, он полностью залитый, нет вот этих отверстий. То есть тут есть как бы такие, как бы, вот видно, да? Прорези в этом нет, он такой цельно-резиновый. Ну и вот вторая часть. То есть если я так сейчас буду дергать его, он ничего не покажет, он покажет, что он целый, нормальный, то есть никаких там люфтов нету. Я даже уже когда снял отсюда рычаг, просто на самом шарнирном соединении дергал рычагом, только в одном положении он начал цокать. Но, блядь, он цокает еле-еле, но в машине такое впечатление, будто кто-то по мозгам тарабанит, то такой трис-трис, ну пластмассовым ведром по башке, будто кто-то бьет. Сейчас я покажу детально, как это все диагностируется. Значит, диагностировать это все нужно на яме, но уже я с ямы уехал. Метода вот такая. Переднее колесо, одно из проверяемых, клинится распорами. Ну, то есть кирпич это образно. С кирпичом лучше не надо, оно не прикольно, оно не видно, как бы толком непонятно. Уголки надо, ну, нормальные клинья просто брать. И, в общем, залезаем на яму, один качает, колесо заклиненное. И пошло, когда во время того, как будет один человек качать, второй будет пальцами прогать. Ну, как и в любую подвеску. Вот этот вот демон. Вот здесь, в этом месте. Это шаровая. И вот сайлент-блок. Вот этот. Который, то есть, вот это продольная тяга. Вот это. Монтировкой на подъемнике. Как бы там ни пробовали. Вот эта тварь, она невидимая, скажем так. То есть, определить ее, в принципе, хорош.
определить ее, в принципе, ну, я не знаю, никто не определил. А вот когда начинаешь вот так покачивать, то есть вот этот палец в своем зафиксированном положении, то есть так как колесо получает вот эти удары во время наезда на какое-то возвышение, то есть яма, бугор и т.д. и т.п., во время вот этого он тогда вот показывает свою как бы естественную среду обитания, как естественный процесс ее работы. Только при таких условиях. Монтировкой на подъемнике, даже, я скажу больше, даже на стенде, ну, который вот этот расколбас для диагностики подвески, даже он не показывает вот этого прикола. То есть колесо должно быть, скажем так, давать качение вперед-назад. То есть прямолинейное движение, то есть без там дерганий, смыканий, вверх-вниз, просто вперед-назад. Все. Значит, вот такая вот пружина прокомпостировала мозг. Единственное, что полезного из этого вышло, я научился, ну как, не то чтобы научился, а на практике проверил и уже могу с уверенностью сказать, как подрегулировать, подтянуть рейку на 211 для того, и чтобы не было последствий, чтобы машина при этом нормально себя чувствовала и рейка не перегружала насос гидроусилителя. В общем, был люфт. Люфт показала и на яме, на подъемнике, то есть вот такого характера. Так, сейчас, чтобы было. Сейчас попробую сфокусировать. Не знаю, видно, не видно. В общем, скажем так, вот этот шток плясал, ну, на вас, на камеру. Значит, завода тут стоит как бы регулировочная шайба, но сразу говорю, на месте ее в принципе невозможно, она алюминиевая. Ее невозможно отрегулировать, отпустить, да и в принципе и не нужно. Почему? Объясняю как, объясняю почему и как это все работает. Сейчас сразу расскажу, покажу, открою. Вот, просто гайка, пружинка. Да, плоские есть что-то. Что-то надо чем-то вытянуть. Вот такая вот штука тут идет. Стакан такой, поршенек. Поршенек с пластиковыми накладками. И вот он, дай фару просветить. Он фиксирует, ну как бы не фиксирует, поджимает. Давай фонарик нормально. И он как бы поджимает, вот, скажем так, назовем это рельсами. То есть понятно, да, вот там рельса есть. Где этот поршень? Там рельса есть. Вот. Сам поршенек. Вставляем. Пружиночка где-то упала. Ладно, пускай. И закручивается гайка. Значит, как я раскручивал гайку на снятой рейке? Потому что, почему? Потому что она тут запрессовывается и садится на фиксатор. Ну, то есть зубилом это все, я думаю, понимают, да, а-ля дедовской метод. Зубилом потихонечку проворачиваем гайку, отворачиваем. И потом, ну, я как бы для удобства себе пересверливал сюда по 4 дырки, для того, чтобы ключ, который болгарочный диск зажимает, можно было использовать для регулировки этой гайки. После того, как отрегулировал, сделал здесь насечки, ну, накернил, просто чтобы его не откручивалось. Значит, регулировал я каким образом? То есть, понятно, да, поджимаем плотнее гайку, меньше люфтит вот этот вал. Все, я думаю, логика понятная. Почему на снятой? Когда я регулировал, то есть я подтянул гайку немножечко, попробовал рукой, как проворачивается основной червяк. Подтянул еще, то есть проверяю, люфт есть, люфта нету. Пробую червяк. Червяк тугой, например, да, вот вы уже рукой ощущаете, что червяк стал туже крутиться. Значит, чуть-чуть надо капельку приотпустить. Потому что я смотрел регулировки, как там немцы регулируют, то там просто, блядь, ну, там нереально. То есть
там 850 надо измерительных приборов, глубинометров. Понятно, это колхоз, это неправильно. Я сторонник, когда все четко, когда все идеально отрегулировано, но я за это деньги не беру, это моя машина, то есть я как бы делаю, что хочу, то и драчу. Это моя машина, и я за нее несу ответственность. Но все же, я к машинам очень досконально отношусь и считаю, что ничего страшного здесь нету. То есть подтянул, максимально допустимо, здесь люфт ушел, то есть вал не болтается. Червяк рукой крутится так же, как и крутился при отжатой гайке. То есть нагрузка на зубья не идет. Почему надо снимать? Потому что вот эту нагрузку, допустим, на руле вы ее не услышите. И поэтому, когда вы можете так отрегулировать, да, у вас люфт пропадет, но основной червяк будет закусывать. И после регулировки у вас насос гидроусилителя может просто перегруженным быть, потому что у вас рейка будет подклинивать. Ну, хорошо, если просто у вас ляжет насос и все. А если, не дай бог, там на скорости, а это машины уже, на которых можно быстро ездить, не дай бог, там на скорости у вас что-то там заклинит рейка, то это вообще будет печалька. В общем, собрал, проездил, протестировал, все четко, никаких звуков не появилось, то есть рейка не нагруженная. Люфта на валу нету, нагрузки на червяк нету, то есть в принципе это все работает. Главное с головой аккуратненько, четенько. В идеале, конечно, да, делать так, как делают немцы, а еще лучше купить новую, но новая на них стоит как бы космических денег. В общем, вот такой вот, блядь, звук, вроде бы простенький, подлый звук, заставил пересмотреть весь передок, перелазить, как бы, и причем это очень долгая история, как бы, нет, то не было когда, то все некогда, и как-то там поехал, там глянули, и так бегали, пока конкретно не взялись, и вот, слава богу, нашли, и теперь машина едет, себя чувствует отлично. В идеале, конечно, еще надо поехать на сход-развал, потому что даже если вы поставили на место рычаг по старому пятну, то рычаг это рычаг, то есть рычаг ездит по нашим классным дорогам, его где-то могло подогнуть, его где-то могло присануть, он мог получить какой-то маленький уровень деформации. Соответственно, сход-развал уже сбивается, потому что каждый рычаг, допустим, от точки до точки, скажем так, он уже будет у вас отличаться. Поэтому в идеале, конечно, поеду еще на сход-развал, проверюсь на всякий случай, ну, чтобы ездить и кайфовать. Всем удачи, не ломайтесь, ни вы, ни железо, но лучше пускай ломается железо, а мы всегда будем здоровы.